Організа організатор фестивалю територія здоров'я людина вже добре відома принаймні нашим постійним глядачам, Дмитро Колісниченко, на знімальному майданчику програми Кава ранок позитив. Доброго тобі ранку. Доброго ранку. Ну здавалося б, зовсім нещодавно говорили про те, що відбудеться фестиваль, і от знову він відбудеться а, так і як. Как он будет на этот раз? Я уже просто даже, не, ну, не могу уявить, чего от него ожидать. Ну, Во-первых, хочется опять-таки сказать о том, что, знаете, наблюдаю, что в обществе сегодня происходит некая такая вот трансформация, где-то вот перезагрузка. Поэтому, когда появилась мысль о том, что раньше я проводил фестиваль только осенью, Теперь есть желание проводить ну, минимум два раза, хотя есть сейчас в плане и летний фестиваль еще организовать на открытом воздухе. Поэтому этот текущий фестиваль, который пройдет 16 апреля, он называется «Территория здоровья. Перезагрузка». Ага, то, то майже як матриця перезавантаження mm -hmm. uh, веснян. Це весняний фестиваль. Mm -hmm. uh, і чи буде це відповідати, скажімо так, наповненню самого стій програмі, яка буде під час фестивалю територія здоров'я? Да, діло в тому, що в этот раз ми візьмемо шість сфер. вони uh, так теж сложились очень легко, очень понятно складалися, тобто ми будемо о психології, і у отношениях. и о здоровье в целом, и немножко питание затронем, поскольку питание, несмотря на то, что люди думают, что питание это просто способ, как это обеспечение жизнедеятельности, но питание влияет сегодня настолько сфер жизни, что люди иногда не представляют об этом. Будем говорить и о красоте, как формируется красота, и будем говорить о спорте, в данном случае о тех направлениях, которые сегодня развиваются, чтобы какая-то картинка тоже складывалась. До речи, давай пока на харчуванні трички зупинимося, потому что действительно сегодня самый метод чи наші думки стосовно того, що ми їмо, як ми їмо і чому ми, наприклад, це їмо, а це не їмо. Я наприклад про вегетаріанців, да, чи про веганів говорити, дійсно дійсно впливає і на наш спосіб життя, і на наші думки. Чи багато людей сьогодні це усвідомлюють? Раніше здавалося, просто такого не було, не було такого чіткого усвідомлення і зв'язку між тим, що їмо і як думаємо. сегодня гораздо больше. Единственное, что я вижу сегодня, крен э, приходит в такой в такой случай, что вот по сути, если взять здоровье, у нас есть такие три основные блока. Э, первый блок э, будем говорить так, это биохимия или у -у -у. то, чем мы питаемся, то, что мы едим, то, каким образом это усваивается и как потом ну, что с этим делает организм. Второй блок это э, вопрос биофизики, то есть как мы двигаемся, двигаемся или не двигаемся вообще в принципе. И третий блок это вот как говорят это слово психология или психосоматика. И вот что интересно я наблюдаю, работаю с людьми, я вижу, что иногда человек берет одну сферу, ее максимально развивает, а остальные у него остаются на каком-то низком уровне. И в результате, на самом деле, уровень здоровья будет измеряться по нижнему уровню, то есть по той сфере, которая меньше всего развита. То есть если вдруг он даже хорошо растет и развивается в плане... Психосоматики, да, например, да? Да. А при этом биохимию или биофизику оставляет напоследок, то у него уровень здоровья будет именно по этим равняться. Че, багато людей это действительно усведомляют? Сейчас, чем дальше, тем больше. Ну, вот, наверное, моя как раз-таки и задача стоит в том, чтобы показывать, что здоровье это такое вот... Некий об'ємна об'ємне структура, да то об'ємна система, в якій много факторів, які впливають. якщо ти хочеш ну дійсно, в этом плані сехранити, закріпити лучше, то нужно її розвивати, розширяти і ну основні. Якщо звичайно людською мовою, якщо ви просто сидите на дієті, відмовилися від м'яса і їсте травичку, да там салати, а, але не займаєтеся при цьому спортом і не стежите за там якимись іншими психосоматичними проявами, то ви все одно не абсолютно здорова людина. Да. На <танцес> да, такі боже, як складно насправді я сижу, тут почув нові слова ще для себе. Ні, ну якщо серйозно казати, то а наскільки складно то це питання, щоб дотриматися усі ці три блоки, якщо починати покращувати, наскільки складно це робити чи складно взагалі? З одної сторони ну дійсно це складно, з другої сторони, це дуже цікаво. почему интересно потому что это и есть как раз процесс балансирования вот знаете мне всегда всплывает эта картинка серфингиста который вот он на этой на, на волне и вот его задача удержаться где то mm -hmm. на этой доске тогда он получает максимальное удовольствие от процесса и это действительно его вот, ну, максимально вдохновляет то есть mm -hmm. когда ты делаешь маленькое действие и у тебя идет огромный, вот, как бы огромная дача то есть у тебя повышается уровень энергетики уровень самочувствия отношения к людям и так далее то есть комплекс час фестивалю территория здоровья в комплексе ну, навчити і, скажімо так, якимось чином допомогти людям це усвідомити і втримуватися на греблі хвилі? Я думаю, что да. То есть я как раз эту и ставлю задачу от тех спикеров, которые будут выступать. Во-первых, я, я хочу сказать, что поскольку это суббота, мы решили, что нужно начать ее бодро, чтобы люди сразу включились. Зарядки будем? А, ну, на самом деле там можно будет и пошевелиться, присоединиться, благодаря одному из партнеров Дарьи Матягиной, она приведет небольшой свой коллектив, и они будут немножечко как-то нас заряжать, чтобы мы настраивались на хорошую, на продуктивную работу. И, конечно, засиживаться мы точно не будем. То есть в процессе будем интеллектуальную нагрузку совместно с какой-то такой с двигательной да и так далее то есть наполненной насыщенной и конечно задачи стоят такие емкие потому что всего там до 30 до 40 минут выступления нужно будет каждому спикеру уложиться чтобы у человека в итоге сформировались какие-то ключевые точки которые стоит взять и если ты понимаешь что они у тебя еще не раскрыты то их потом в итоге развивать раскрывать и это на самом деле только начало вот мне понравилась мысль которая проговорили о том что со временем жизни действительно друзей становится как-то все меньше и меньше Меньше, я вижу что вот территория здоровья это на самом деле не только фестиваль то есть сегодня это такой достаточно масштабный проект с большим количеством разных возможностей и я поскольку человек очень э, как это открытый и вот я, я люблю людей я люблю когда много друзей в окружении mm. находится я его еще создавал для того чтобы создавать некий социум некое пространство для людей которые действительно где-то себя там любят или стремятся к тому чтобы собой заниматься где то они одинаково настроены потому что ведь друзья это не только те люди с кем нам а, uh, приємно общаться. Это ещё и те люди, с которыми у нас общие ценности, общие какие-то задачи, общие идеи, общие желания. Uh, 16 квітня це, в принципі, це ця субота вже, uh, вже сформований список uh, спікерів, так. вже точно все відомо, наскільки так. ці люди, uh, які прийдуть, вже не на перший фестиваль, дійсно є авторитетними. Я думаю, що вони дійсно є авторитетними. Ну, на самом деле, вот из из выступающих, о ком я могу точно сказать, это вот в теме здоровья будет у нас Максим Щербаков, это доцент кафедры анатомии нашего Запорожского медицинского вуза, человек, который много лет уже выпускает будущих медиков, и у нас с ним очень такая серьезная задача стоит, чтобы он простым языком да, то есть не, не научным, не терминологическим, а действительно простым доступным языком сформировал некоторые точки, скажем так, точки невозврата. То есть когда, до которого момента мы себя можем еще как-то там э, допускать какие-то огрехи и какие-то там, как это говорят, косяки. Uh -huh. вот. И после которых уже лучше этого не делать, то все-таки лучше подниматься назад, возвращаться. Що стосується інших, скажімо так, сфер, да, про які буде йтись, буде йтися на фестивалі територія здоров'я, психологія це завжди те, що цікавиться, але ви ж ще зазначаєте стосунки. Да? Mm -hmm. Стосунки і територія здоров'я, мабуть, якісь. конфликтные ситуации будут разбираться. Ну да, мы, мы будем говорить, о, в частности, о манипуляциях, которые часто вот, э, встречаются, причем в разных коллективах, как в семье, так и где-то вот в рабочем коллективе. Почему манипуляция? Потому что именно она чаще всего съедает ресурсы временные, то есть когда человека как-то так направляет чтобы он в итоге сделал не то, что он хочет, а то, что от него хотят. И все равно в итоге человек напрягается, потому что он понимает, что он бы этого не хотел делать, а почему-то должен. Ну, і там будуть немножко включені аспекти, такі, як там, і оправдання. Тобто, коли ми людей щось ожидаємо, а вони по чомусь не відповідають нашим ожиданням, просто тому що ми забули з ними договоритися, що я би хотів, щоб ти зробив так, а я тоді зробив вот так. До речі, це дуже така розповсюджена сьогодні думка. І вона вже, мабуть, здається, роки три, як різними психологами пропагуються. Люди, давайте домовлятися, да? розказуйте про свої очікування, розказуйте про те, чого ви хочете від іншої людини, щоб не розчаровуватися. вот сувы в этом плане, или, опять таки мы до сих не чуем подобных порад? Я думаю, что есть. Есть, действительно, люди все чаще понимают, что, ну как, есть такая поговорка, да, поступай с людьми так, как ты хочешь, чтобы поступали с тобой, вот, но ну, она, наверное, сегодня даже еще больше модифицируется, эта поговорка. Сегодня уже нужно поступать с людьми так, как бы они хотели, чтобы с ними поступали. Ага. Угу еще да, было раньше, да? <сёк> да, то есть э, понятно, что я бы, допустим, е, если мы договариваемся все-таки, то я человеку говорю, ты знаешь, я бы хотел, чтобы ты, допустим, в отношении меня вот так-то, так-то, то есть если тебе что-то нужно, ты бы вот так поступал, а если тебе, ты с чем-то хочешь поделиться, вот так. И таким образом я ему говорю, что для меня было бы близко. Если человека это никак не напрягает, почему он, он может это делать, правильно? Угу. Які з шести сфер, що, що вже заявлені на фестиваль Територія здоров'я 16 квітня, є найбільш ну, скажімо так, важкою в організаційному плані? Над якою ви билися найдовше? Де шукали спікерів? Де, де є найважливіша, скажімо так, точка для організаторів? Ну от я думаю, що все-таки це. Это... Как раз у нас там получается две темы. Одна это э, здоровье, а другая это питание. То есть mm -hmm. они вот такие вот очень близкие. Вот. И ну, действительно было желание, чтобы как-то вот само по себе понятие здоровья, чтобы оно вырисовывалось какой-то... Потому что, ну что такое здоровье? У человека в голове говоришь слово здоровье, у каждого своя какая какая-то ассоциация. Ну, mm большинство -hmm. думаю просто, чтобы гриппом не захвореть. Ну, например, так, да. То есть у каждого mm -hmm. какая-то своя картинка. И вот все-таки было желание э, показать какую-то тоже модель, то есть мы даже вот с Максимом это и обсуждали, чтобы это был некий глобус, на котором mm -hmm. есть какие-то такие вот города, страны, точки ключевые и так далее, чтобы мы это могли как-то приблизить, рассмотреть, откуда вот эти ноги растут. <реш> Зрозуміло, ну і запитання можливо суто жіноче, але про красу також будете mm -hmm. говорити. Краса є складовою здоров'я вірніше здоров'я впливає на красу, інакше бути не може. Причому і психологічне здоров'я також відображається mm -hmm. на нашому обличчі. Багато хто про це часто забуває. На про яку красу будете говорити під час фестивалю Територія mm -hmm. здоров'я. Ну, здесь тоже мы решили сделать все-таки э, вопрос какой? Опять-таки сконцентрировать внимание на красоте, что это ну, такой э, важный и правильный компонент, если человек себя все-таки любит. Да? То есть мы себя, окружающий мир нас воспринимает через ту оболочку, в которой мы находимся. Поэтому, когда люди говорят о красоте души, вот, и тут же появляется вопрос, а э, в каком состоянии твое тело, чтобы кто-то влюбился в твою душу. Да? Угу. Вот, поэтому по поводу красоты мы будем тоже говорить где-то о том, э, как же ее создавать изнутри. Вот, потому что сегодня возможностей приведения этой снаружи достаточно много, но люди часто забывают, что все-таки она рождается внутри тела. И если она там рождается не такая, как человеку хочется, потом тратятся большие суммы денег. То есть сегодня индустрия красоты действительно объемная такая сфера. Чесний фестиваль територии здоров'я, як на мене, так. Да, так принаймні і все. І саме, Мені от, до речі, дуже цікаво було послухати більше про саме психологічне здоров'я, тому що дуже багато стресів зараз відбувається. Я думаю, що у вас також буде присвячена окрема рубрика, да, скажімо, так буде таке? Да. E, зараз це дуже актуальне запитання, до речі. Я Дело в том, что еще такой момент. Я э, всего за время существования территории здоровья, фестиваля, как фестиваля, это уже пятый фестиваль, mm -hmm. э, три из которых, вот этот третий будет э, сейчас в Запорожье проходить, а еще два проходили за рубежом. Я могу сказать, что из опыта проведения фестиваля на территории Польши в прошлом году, э, вот честно, я четко ощутил, что сегодня социум и наше общество имеет, скажем так, действительно очень высокий уровень стресса. Mm -hmm. mm -hmm. Наши украинские по сравнению за, да, за да по сравнению с зарубежным и это в частности, конечно, сказалось вот на той ситуации, которая сейчас у нас была по вот по заболеваемости воспалением легких вот это последняя ситуация то есть это один из факторов и он был очень ключевой то есть если бы мы находились на другом уровне Спринятя, да взагалит. то э, уровень иммунитета бы справлялся с той нагрузкой, которая была поэтому по стрессам тоже будем говорить и будем честно сказать говорить еще о тех моментах э, почему человеку выгодно, например, болеть почему человек сам... Сам себе здає определенне внутреннее состояние, що йому реально вигоідні болеть, чем не болеть. Хотя при Хоча он буде говорить, що нет, я хочу бути здоров. Mm -hmm. И тобто, все-таки це правда. Якщо це ти, це ти не хочеш, якщо ти дуже <laughs> не хочеш йти на роботу, і ти, ти собі хворієш. сам будеш впевнювати да, себе, що я не хочу, ти захворієш. Ну no, і так само відбувається з, з багатьма людьми. Я не хочу вирішувати цю проблему, mm -hmm. я хворію. В мене був стрес, я вирішив, що я можу. То людина сама собі дозволяє хворіти, там бути некрасивою, красивою, скаржитися, скаржитися завжди легше. Yeah. Чи й готові ви до того, що дехто не сприйме а, ці поради, які будуть. Тому що ну, коли я кажу про те, що фестиваль а, Територія здоров'я це чесний фестиваль, чесність завжди багатьох ранить, завжди робить незав... ну, неприємно. А, для того, аби бути чесним, часто доводиться виходити з зони комфорту. Є да. такий момент. Но в цьому плані ми Ми з одним із спікерів фестивалю, це Ірина Аксютіна. Вот, она будет по теме отношений выступать. Мы с ней создали в Запорожье вот тот клуб «Здравый эгоист», и мы уже какое-то время назад договорились, что наша задача на самом деле быть максимально честными и открытыми и действительно создавать э, условия, чтобы люди развивались. То есть не нужно людям рассказывать, возможно, вот э, как бы там в этом случае, как они, возможно, хотели бы услышать, что там, да, ничего страшного, то ты вот э, там, ты и так молодец, даже если ты ничего не делаешь и так далее. Нет, есть, есть моменты, когда нужно все-таки показать, что вот смотри, возможно здесь у тебя есть вопрос или твоя задача вот и пусть лучший человек возможно уйдет его это зацепит но он он над этим хотя бы подумает поэтому вот даже клуб здоровый эгоист который мы создали он тоже его специально название выбрали такое которое бы цепляло то есть чтобы людей ассоциация со словом эгоист неоднозначно то есть люди, люди считают что это плохо хотя если это здравое состояние когда ты наполняешься сам и потом делишься с окружающими людьми все нормально Це нормально і дуже цікаво. Сподіваюся, що вдалося зацікавити наших глядачів і 16 квітня на фестивалі територія здоров'я буде багато тих, хто готовий до перезавантаження і до життя в нових якостях, в нових рамках, в... з новою ментальністю, з новим розумінням того, що таке без рамок. – або без рамки завжди є. Вон навіть все чимось обмежений. Просто просто... Вони можуть так, бути різної ширини. Дякуємо за це і маємо просто. просто до чергової рубрики. Під незмінну якісну музику дізнаємося наше передбачення на день сьогоднішній, що пророкують зірки в гороскопі далі.